Так, Анфиса, если вы дальше будете гробить мой вирус на дно, то вы будете уволены. Вы меня поняли? Я вам даю неделю, чтобы вы что-то придумали. А если не придумаете, то дверь там. Вы уволены. Ничего не хочу слушать. До свидания. Тем временем на кухне. Так. О, привет, а что ты делаешь, кстати? А то я сегодня опоздала. Ой. Это что? Это антистресс. А то, как у нас не день, так новые проблемы. Вот я и стресс снимаю им. Психолог посоветовал. А знаешь, что я опоздала как раз? Чего? Да, короче, я ходила в соседский ресторан, который рядом с нами, мы еще с ним типа конкуренты. Короче, там так вкусно, просто в шоке, я не знаю, это супер вкусно. Так, мои дорогие, а готовить что-то будет?